Ну, і сьогодні ми будемо говорити із волонтером Олексієм Мочановим. Вітаю вас, Олексію. Про Говоритимемо про війну, говоритимемо про мінські домовленості. Сьогодні збиралася тристороння контактна група у мінську. І як сказав представник ОБСЄ, перемовини пройшли конструктивно. Олексію, ви вірите в цей конструктив? Ви розумієте, про що мова йде взагалі? У нас у всіх же мінськ і перший, і так також як. июньские прошлогодние договоренности в Лавре да, в Светогорске воспринимается как, в первую очередь, возможность прекратить огонь. И пока все эти три перемирия, к сожалению, ни разу огонь не прекратили. Вот сейчас у вас бегут, бегущая строчка, там обстреляли село, погиб ребенок. Я ночью сегодня вернулся только из, были там в 7 километрах, 7,5 от Дебальцева. Переезжали в Абдеевку, постоянно что-то гремит, постоянно что-то происходит. Поэтому э, сложно сейчас представить, чтобы сели какие-то люди в Минск и сказали, все, хватит, стоп. И вдруг на передке народ сказал: Ну, стоп, так, стоп, хватит, а хватит, и перестали стрелять. Оружие там хватает с обоих сторон. И, к сожалению, война не прекращается, и там она не закончится. Ее надо заканчивать э, на переговорах. Надо, чтобы люди в камуфляжах. Э, делегировали полномочия людям в костюмах сесть и начать разговаривать, как дальше выстраивать отношения. Иначе эта война не закончится никогда. Вы говорили про коррупцию. Сейчас очень много э, людей говорят про нелегальное пересечение товаров э, в зоне соприкосновения. Вы понимаете, что ничто так не объединяет людей, как совместно стыренное бабло. Не заработанное, а именно украденное. Поэтому э, мне кажется, что экономическая составляющая Контрабанда и коррупция ⁇ это только вершина айсберга. Основное все-таки кроется там, образовываются схемы, в которых задействованы и одна, и другая сторона. И на войне просто зарабатывается огромное бабло. Ну, війна, це завжди гроші, великі гроші, Олексію, Вчора президент Петро Порошенко оприлюднив на свою сторінці у Фейсбук. Зустріч фотографію зустрічі своєї з волонтерами і написав: волонтерський контроль має стати реальним механізмом боротьби із корупцією в зоні АТО. Чи не виглядає це так, що перекладається відповідальність від влади на волонтерів боротьби з корупцією? Я зустрічався з Петром Олексійовичем Порошенко три рази в декабрі. все три раза выходил со встречи в таком очень приподнятом настроении, потому что президент услышал, президент поставил вопросы, президент получил какие-то ответы, обозначил свою позицию, но, к сожалению, в моем случае все эти три раза из того, что мы говорили, ничего не произошло. Я разговаривал с Жорой Тукой, который был одним из волонтеров, которые присутствовали на этой встрече за круглым столом. Там был еще Паша Кощук, был Рома Доник, был Юра Бирюков. И если у них получится сдвинуть дело с мертвой точки, если они действительно, если президент готов не просто делегировать какие-то полномочия, а потребовать от волонтеров результат и дать им возможность этого результата добиться, будет очень здорово. Но это уже не волонтерство. Уже хватит называть людей, которые второй год на войне волонтерами, которые где-то работают, часть своего времени свободного тратят на то, что происходит. Надо не строить параллельную систему. Надо вводить людей в систему существующую, ломать ее изнутри и строить новую, потому что сейчас в системе поменялись фамилии, но сама система не поменялась. И основы той системы, против которой выходил Майдан, это были ложь и безнаказанность. И сейчас по-прежнему врут, никто никого не наказывает. Сейчас я ехал, прочитал новость про задержанных прокуроров, про бриллианты, про наличные деньги. Так. Мне бы очень хотелось, чтобы мы чтобы Василий Сергеевич Грицак докопался, вот выдернув эту ниточку, размотал весь клубок, потому что мне неинтересны два этих мародера, которые наживались, пока идет война, и люди отдают последние деньги на носки Панамы и тепловизоры. Я хочу узнать, кто получал внутри этой системы деньги, потому что мы понимаем, это же не единственные два негодяя, которые набивали себе карманы и тумбочки в рабочем столе. Ну, там же взагалі дуже цікава історія. От ми бачимо просто, що система постійно упирається тому, щоб її змінювали. Вчора було і повідомлення про те, що на заступника генпрокурора Давида Сакваралідзе завели справу та сама генпрокуратура, а потім було спростування цієї інформації. Так само можливо і в системі Міністерства оборони. Як зараз, ви бачите, я постійно читаю пости людей, які працюють в міністерстві, які були волонтерами, зараз вони в системі, але і їм дуже важко дуже важко змінити ту систему. Яким чином це можна зробити? Як ви вважаєте, чи готові ви, наприклад, піти працювати в цю систему? Я не тільки був готовий. Я пропонував свої услуги касательно патрульної поліції, касательно роботи з Міністерством оборони. в якийсь момент… Ну, Я же такая муха в супе, поэтому со мной очень тяжело говорить и договариваться. Можно дать мне орден в надежде, что я перестану говорить то, что я думаю, и стану, как все, гладить по шерсти. Такого, в принципе, не будет. Поэтому такие люди, как я, внутри ни такой, ни другой системы абсолютно не нужны. А находиться со стороны и все время просто критиковать у меня уже давно закончилось и терпение, и желание. Мы все делаем свое дело люди нам доверяют, мы говорим о тех потребностях, которые есть. Нам кто-то выделяет деньги, кто-то какие-то возможности. в 10 вечера попросили ребята тепловизор. В 4 часа утра я уже выехал вместе с ним и завез его в Авдеевку. И у ребят с 95-й бригады появились еще одни глаза, чтобы не быть слепыми. По ночам у меня вот эти вот все разговоры народа, которые говорят, что тяжело не получается. Петр Порошенко получил огромный кредит доверия от э, людей, когда 54% голосовавших проголосовали за него. Но мне кажется, что его беда, как и предыдущего президента страны Виктора Януковича, э, за того проголосовало 32%, и он решил, что он президент 32% населения. За Петра Алексеевича проголосовало 54%, и он решил, что он президент 54% э, Украины, а президент должен быть у всей страны. Я, как человек, который не голосовал за него, и часть людей, которых я знаю, которым я доверяю, тоже голосовали не за Порошенко, не за тех, кто сейчас действующей власти, понимают, что речь идет о стране, а не о персоналях. Мы готовы тратить свое время, знания, силы, здоровье на то, чтобы как-то помочь. Но эта помощь сейчас особо пока никому не нужна, не востребована. Более того, вокруг нас создается такой ореол надоедливых и назойливых критиканов, которые ничего не делают, сидят на диване, только балаболят. Мой диван – это мой автомобиль, который наездил один больше 90 тысяч километров, остальные еще 12 тысяч. Я больше 100 тысяч километров проездил из Киева на войну и обратно. И возил туда не только туалетную бумагу и гитару. Пытался быть полезным, так как я умею и могу. Я очень хочу пожелать ребятам, которые работают в Министерстве обороны, встать на ноги, окрепнуть. Но подзаконные акты, которые существуют там, не позволяют им сейчас до сих пор списать 15 миллионов пуговиц советских, оставшихся сейчас со времен Советского Союза, какие-то мешки для овса на морду лошадям, ремни, которые поддерживают женские чулки для женщин, которые служили в армии в 70-е годы. За все это платится электроэнергия, охрана. Мы не можем вычистить склады, потому что кто-то из, не знаю, там, министерства и депутатов не может принять какое-то одно решение, что это надо все просто утилизировать или, там, не знаю, раздарить коллекционерам, а на место того, на освободившее место заполнить склады тем, что действительно нужно. А у нас сейчас там первая танковая бригада находится до сих пор в канадских зимних берцах ходит. И, естественно, когда речь идет про середину июля, а в прошлом году в июле месяце было больше 50 градусов на Луганщине и в районе Дебальцева. Ходить сейчас там в меховых башмаках – это, конечно, высокая боеготовность Армии и я не знаю, что с этим делать. Но Есть специалисты, не... которые брали на себя ответственность и право, они кричали на всех плакатах, что они за все хорошее против всего плохого, они предлагали себя в качестве народных депутатов, обещали, что они будут договариваться, искать общий язык, искать общие проблемные точки, решать их вместе, вне зависимости от того, под какими цветами они зашли в парламент. Но сейчас ничего этого не происходит, и начинается обычно детский лепет на лужайке, потому что не стреляйте в пианист, он играет, как умеет. Олексію, скажіть, ви безпосередньо спілкуєтеся з хлопцями? Ота От преміальні, оці пам'ятаєте, розповідали нам в міністерстві оборони, що запроваджено по-перше, за кожен день бойовий плюс тисяча гривень до зарплати хлопцям, які в гарячих точках на самому передку знаходяться. Потім за збитий танк, за підбиту ворожу автівку, і так далі. Там суми були значні. Чи зустрічали ви хлопців, які дійсно ці гроші отримували? Пока не встречал, но, может быть, я на таком далеком передке, что там никто не сбивал ни танков, ни автивок. Есть проблемы даже с той зарплатой, которую людям обещали, без учета боевых, без учета премиальных. На самом деле, мне кажется, ну, очень хочется дать время людям, которые сейчас и в Министерстве обороны и в Министерстве внутренних дел занимаются, патрульной полицией, на то, чтобы они без какого-то такого в лайт периоде, без критики смогли разобраться, принять решение и попытаться воплотить их в жизнь. Но мы же уже дали Петру Порошенко, Арсению Яценику достаточно много времени и возможностей себя проявить в лучшем виде к сожалению, ни одно, ни другое в лучшем виде проявить себя не получилось, хотя сейчас они уже пытаются собрать достаточно большое количество народа, которые в интернете занимаются троллингом и говорят о том, что мы просто, оказывается, ничего не понимаем, оказывается, все получилось, просто мы тупые. Мне так не кажется, хотя, что брать с меня такого Авдеевского, Мироновского, сельского жителя, который едет на обратной дороге в Киев, и я понимаю, что мне сейчас надо опять Просить у людей, скинуться на карту и опять везти туда приборы ночного видения 2+, и тепловизоры. А вся трасса от э, Чугуева, даже, я думаю, от Изюма э, до Харькова, потом до Полтавы, потом до Киева, опять завешана плакатами, опять физиономия, опять те же обещания, опять те же грабли. Я думаю, что краковяк на граблях – это наш национальный танец. И мы уже запыли, что такое ГАПАК. Мы себе набиваем такую шишку на башке. И в очередной раз побежим, будем голосовать за физиономии и за э, непонятные обещания, вместо того, чтобы изучать биографии, изучать планы, изучать э, декларации, изучать смыслы, изучать принципы. Э, ничего не меняется, и настроение да. на фронте, на самом деле, я же устал, э, вот, там, условно говоря, быть таким полупроводником в каждую сторону. Приезжаешь на фронт, спрашивают, как в Киеве. Но не хочется людей расстраивать и а говорить, как в Киеве, потом пытаешься какую-то там лайт-версию им выдать. Приезжаешь оттуда в Киев и спрашиваешь, как там. Ну и тоже не особо хочется расстраивать. И я никогда не был ни попрошайкой, ни брехуном. Вот эта война заставила меня в течение года попрошайничать и брехать. И меня уже просто это вот здесь вот сидит. А что хлопцам зараз треба? Люди хотят видеть, что если они там отдают э, все свое время, все свое здоровье, всю свою жизнь на то, чтобы как минимум враг не продвинулся дальше вглубь наших территорий, а по возможности, если дадут команду, попытаться выйти на наши э, официальные государственные границы, что здесь те люди, которые не на войне, те люди, которые не в окопах, те люди, которые не под обстрелами, они точно так же делают все э, для того, чтобы эта война закончилась. Есть такой армейский принцип равенства жертв. Если идет группа и командир говорит, что у нас еды осталось на одни сутки, и у всех через сутки кончается еда, командир на вторые сутки хрустит галетами и запивает резервной водой эти галеты, к такому командиру нет уважения, такого командира, возможно, ждет страшная или нелепая смерть. А если командир сказал, что у нас закончилась еда и галеты, значит, у него она не закончится раньше, потому что он свое отдаст бойцам, потому что ему, он чувствует ответственность за этих бойцов. Скажите мне, пожалуйста, кто из наших властимущих стал жить хуже за год этой войны. Кто из них продал свой большой дом, чтобы купить дом поменьше, а разницу потратить на то и купить танк Булат? Кто из них перестал ездить на Ровере» или Мерседесе с охраной и пересел на что-то попроще, потому что этот джип, который раньше был, нужен там? Почему вся страна, включая бабушек, собирает из платков? какие-то деньги на то, чтобы найти какие-то ведро с правым рулем, чтобы э, техника могла хоть какая-то э, двигаться там. Она вся такая очень кривенькая и сильно не новая. Почему отсюда, из Киева, кроме призыва, держитесь, вы наши герои, молимся за вас, вернитесь живыми, практически ничего больше не происходит? Почему ряд людей, которые занимаются волонтерством, должны жизнь прожить в дороге? Там, при мне уже собаки под Полтавщины выросли. Я еду вижу на обочине Щенка, у которого раньше было на попе белое пятно и рыжее на морде. Я же вижу, что эта собака выросла за год, потому что я видел ее 40 раз за время, которое я ездил на АТО. Почему до сих пор. Люди не выстроили систему, при которой армия снабжается. На передке а, топовая, потому что там война а, в ближайшем а, как бы, в таком а, расстоянии. там Пусть это будет Артемовск, Константиновка. Там не нужны такие же потребности, как в Авдеевке, Мироновском, в Луганском, столице Луганском, в Счастье или, или в Широкино. Туда есть вторая волна, потому что там надо одно, но не надо чего-то другого. Почему люди не могут сесть, договориться, сделать дело? Мы не хотим, чтобы президент Порошенко дружил с Арсением Яценюком, премьер-министром, и вместе с ним ел шашлыки. Они могут относиться друг к другу, как хотят. Но если они сидят за общим столом, делают общее дело, им надо засунуть в одно место все свои амбиции и пахать больше, чем все остальные, на то, чтобы все прекратилось. Люди Я... на фронте не видят того, чтобы здесь сейчас в верхах кто-то искал общий язык. И тогда как можно упрекать, не знаю, если комбат, начальник разведки и замполит друг с другом не очень в хороших отношениях, это нормально, потому что президент страны, премьер-министр внутренних дел и пара депутатов знаков тоже в не очень хороших отношениях. Это же все эффект бросил камень, пошли волны. Дякую вам, Олексію. Спасибо. Слушні запитання. Це був Олексій Мочанов, але тим не менше, будь добру.